Целевая аудитория для бизнеса Тиньши или любого другого бизнеса сетевого маркетинга. С вами на связи Алексей Иванов. И когда вы досмотрите видео до конца, я расскажу вам, что нужно сделать, чтобы скачать скрипт определения целевой аудитории, по которому работаю я лично сам и определяю свою целевую аудиторию своего бизнеса. Прежде чем, как я расскажу, почему важно определять целевую аудиторию, что такое целевая аудитория, какие отличия целевой аудитории в онлайне и в офлайне, какие ключевые моменты перед этим всем. Если вы сейчас находитесь в поиске, вы ищете компанию Тиньши, либо любую другую компанию сетевого маркетинга, под видео есть контакты, Viber, WhatsApp, Telegram. Напишите «Хочу в команду», получите всю нашу систему под ключ, получите меня в качестве наставника, команду в качестве поддержки. Либо, если у вас уже есть компания, бизнес, вы уже выбрали свою компанию, но у вас есть вопросы какие-то, вы хотите развиваться, то напишите «Хочу в консультацию», и мы подарим вам консультацию бесплатную о бизнесе в интернет. Ну, или откройте доступ к моему бесплатному курсу, ну, или подписывайтесь на этот канал и ставьте колокольчик, чтобы не пропускать новые видео. Ну, а теперь поехали. Вопрос важности определения целевой аудитории в онлайне и в офлайне. Я в какой-то момент, когда развивал бизнес, это было далекие, не знаю, 9 лет назад, и я заметил такую вещь, что когда я начинал работать в этом бизнесе, я работал абсолютно со всеми. Я считал, что я предлагал этот бизнес абсолютно всем. Мне было тогда 20 лет, и я предлагал бизнес и 16-летним, и 70-летним, и 60-летним. Самый, по-моему, старый пожилой, ну не старый, нельзя так говорить, пожилой кандидат был у меня на встрече, ему было 75 лет. И тогда я думал, что этот бизнес, он абсолютно для всех. Но через какое-то время я заметил, что более молодые кандидаты, парни в возрасте 20-25 лет более эффективно включаются в бизнес и эффективно стартуют. Вот это я заметил четко. И я начал акцентировать внимание на этих людях и чаще им предлагать бизнес-возможности. И вы не поверите, что я заметил, что эти люди стали чаще подключаться и достигать больших результатов в моей структуре. Через какое-то время я также заметил, что совершенно бесполезно предлагать продукт для сохранения здоровья мужчине. Его чаще всего это не интересует. Безусловно, есть исключения. Есть осознанные мужчины, которые следят за своим здоровьем, положительно относятся к добавкам, пьют витамины и прочее. Это наша аудитория. Но в большинстве своем наш продукт здоровья приносит домой женщина. То есть она хранительница здоровья всей семьи, и я начал предлагать продукт оздоровительный людям, девушкам от 25 до 55 лет. И я заметил, что отклик повысился. В офлайне понятие целевой аудитории, оно важно, но оно не так критично по каким-то тонким рамкам. Потому что в офлайне мы имеем живую связь, живой разговор, живой контакт, и мы можем влиять своей харизмой, навыками, опытом, раскрывать человека, слушать его, он будет нам выговариваться, и даже если мы не очень хорошо знаем о продукте или о бизнесе, если мы проявили себя как приятный собеседник, то с большой вероятностью человек включается в наш бизнес. Ну, при прочих равных, что его устроило все условия, которые вы предлагаете. Что касается онлайн. Когда я перешел в онлайн, я заметил такую вещь, что люди очень, скажем, остро, очень выверенно, очень детально определяют целевую аудиторию. И вначале я не придал этому значения. То есть очень узко берут возраст, пол, предпочтения, как люди совершают покупку, как долго какая у них ключевая проблема и так далее. Я не принял этому значения, и я начал свой онлайн-бизнес с широко определенной целевой аудиторией. По сути, она была определена не точно. Что это мне стоило? Это мне стоило того, что за 3 года постоянной какой-то работы. Вы можете посмотреть на моем YouTube-канале, он открыт с 2012-2013 года, с конца 2012 года. И до 2015 года я выпускал там видео, но они не имели такой отклик, как то, что делаю я сейчас. И то, что я пишу, то, что у меня в рассылке, у меня в курсе. И за те 3 года я подключил таких, ну, тех, кто активность проявили, может быть 10, может быть 15 человек. Сейчас такое количество я могу подключить в первую линию за пару месяцев. Отклик намного выше. И самое главное, что дубликация появляется, есть люди, которые также делают такие похожие результаты, приходят к ним. Поэтому очень важно в онлайне узко определить целевую аудиторию. Отличие будет основано в том, что вам нужно узко брать параметры возраста, привычек. Какие важные ключевые моменты? Это боли, страхи,
трудности, проблемы. То есть вам нужно понимать, о чем думает ваш кандидат постоянно. Каждый из вас о чем-то постоянно думает. Вы ходите и думаете о том, как больше заработать денег, как, не знаю, купить сыну путевку в Диснейленд, как выучить детей, как девушку привести в дорогой нормальный ресторан. То есть, часто мы об этом думаем. Я думаю, вы согласитесь. И вам нужно понимать, какие ключевые моменты, то есть какие ключевые проблемы вертятся в голове у вашего кандидата и сколько ему нужно с этим жить, чтобы он в конечном итоге принял решение. Потому что я всегда привожу пример про зубную боль. То есть человек, у него болит зуб, допустим, он же не сразу идет к зубному. Большинство людей не сразу идут к зубному. Большая часть людей пойдет к зубному, когда уже все, уже болевые ощущения и так далее. То есть, но в итоге все оказываются у зубного. И вот это важный момент. Вам нужно понимать, при каких условиях человек будет принимать решение, при каких условиях человек будет покупать у вас. Сколько времени он готов жить с этой проблемой, болью, трудностью, страхами, опасениями. Вот это важный момент. Очень узко прорабатываете возраст. Чем уже вы берете аудиторию, тем выше будет отклик. Особенно если вы новичок, особенно если вы начинаете, особенно если вы только стартуете в интернет, возьмите очень узкую аудиторию, допустим, там мессенджеры для MLM бизнеса. Очень узкая аудитория, то есть очень узкая ниша. То есть и люди, и вы можете быть в ней экспертом. Не люблю слово эксперт, вы можете быть в нем осведомлены, иметь опыт, делиться этим опытом. И, грубо говоря, люди будут ассоциировать мессенджеры и MLM бизнес с вами. То есть, грубо говоря, вы профессионал в использовании Viber, WhatsApp, Telegram и прочих средств коммуникации для рекрутирования или для продажи. И вы будете об этом разговаривать. Либо вы решаете какую-то узконаправленную проблему там, со здоровьем кожи, или вы решаете там, с каким-то сервисом, который позволяет экономить, либо вы решаете проблему там, со здоровьем детей или с проблемами со спиной. Вот сами погуглите в интернете запросы «проблемы со спиной». Очень яркая ниша, очень с высоким откликом. Вот, в общем, узко определите аудиторию, тогда вас быстрее будут находить, и ваши видео, и ваши тексты, и ваши вообще все публикации в соцсетях быстрее будут подниматься в топ. Если вам это было полезно, друзья, поставьте лайк на этом видео, подпишитесь на канал, поставьте колокольчик. У нас есть бесплатный курс по рекрутингу через интернет. Ссылочка в описании, ВКонтакте. Нажмите доступ, откройте доступ к этому курсу, вам придет письмо ВКонтакте от меня. Также записывайтесь на консультацию, либо приходите в нашу команду, и вы все под ключ получите без оплаты. А для самых быстрых, из тех, кто любит быстрое развитие, кто хочет быстрее получать результат, у нас есть полный платный курс. Это полный аналог той системы, которую я использую в своей команде. Вот здесь выскочит сейчас ссылочка, иконка, значок, щелкните на нее, перейдите на сайт, закажите, выберите пакет, который вас интересует. Есть просто обучение, есть обучение с консультациями. Закажите интересующий вас пакет, и вы получите полную систему под ключ. До скорой встречи. С вами был Алексей Иванов. Пишите в комментариях, если это видео было полезно. Делитесь этим видео со своими партнерами, друзьями и коллегами. А я завтра поеду опять в горы и очень круто проведу время. До скорой встречи. Пока-пока.